अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين अल्लाह ताला के फजल से यूके जलसा सालाना की आमद है और इंशाअल्लाह ताला По милости Всевышнего Аллаха जलसा приближается время проведения Джальсы Салана, ежегодного собрания Ахмадийской мусульманской общины Великобритании. ताला И иншаллах, оно начнется в следующую пятницу. शोबाजात कारकुनान हस्ब साबिक बड़ा वक्त दे रहे हैं। По милости Всевышнего Аллаха, волонтеры различных отделов уже посвящают много времени подготовке к Джальсе, और कुर्बानी कर रहे हैं। как они это делали и в предыдущие годы. यहाँ आने वाले जलसे में शामिल होने वाले И они много трудятся и жертвуют своим временем ради подготовки к ежегодному собранию. अक्सर आते हैं, हर साल आते हैं, वो हैरान होते हैं Ежегодно многие гости Джальсы, не Ахмади, выражают свое удивление тем, как из ничего вдруг возникает маленький город, в котором есть все необходимые для жизни удобства. И это чудо возникает за 10-15 дней. बाज गैर समझते हैं Гости Джальсы не Ахмади думают, что это делают профессионалы, и, вероятно, на это расходуются большие деньги. मुहारत रखने Но когда мы им говорим, что это делают несколько ахмадийских волонтеров, которые в своей повседневной жизни не занимаются тем, что они делают в период подготовки и проведения джальсы, то, как я уже сказал, говорит Хузур, это вызывает большое удивление тех людей, которые узнают об этом. Конечно, расходуется некоторая сумма на привлечение отдельных специалистов, но по милости Всевышнего Аллаха 70-75% этого дела совершается ахмадийскими волонтерами, कोई ताल्लुक नहीं, среди которых есть мужчины, женщины, юноши и дети. И затем, по милости Всевышнего Аллаха, эти же самые волонтеры в дни Джальсы Салана обеспечивают функционирование всей системы Джальсы. И они делают это с большим энтузиазмом и желанием, а не по принуждению. 70-75% काम Они занимаются любым порученным им делом, вплоть до уборки туалетов, не испытывая от этого никакого чувства стыда. बढ़ती हैं। Они делают это с той целью, чтобы услужить гостям Хазрата Обетованного Мессии, алейхиссалам. И те люди, которые занимаются этим долгие годы, यही считают это большой честью для себя, и они делают это самым наилучшим образом. और एक जोश और जज्बे के तहत संभालते हैं, मजबूरी नहीं होती, इसलिए संभालते हैं और हर किस्म का काम बगैर किसी आर के कर लेते हैं कि हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलातो वस्सलाम के
Согласно традициям джальсы, за неделю до нее बस я, говорит बहुत बड़ा Хузур, एजाज़ है рассказываю उन волонтерам लोगों के लिए джальсы जो ये सब о काम важности करते их работы हैं और साल हर साल से करते चले जा रहे हैं и और आसन важности रंग में करते हैं гостеприимства. हस्ब रवायत जलसे से एक हफ्ता पहले Я मैं обращаю जूके их का внимание कुरान на это. को उनके काम की अहमियत और मेहमान नवाजी की अहमियत के बारे में बताता हूँ, उस तरफ तवज्जो दिलाता हूँ। इसलिए आज इस बारे में कुछ कहूँगा, इसलिए कि याद दहानी से मज़ीद तवज्जो पैदा होती। Поэтому сегодня, और बाज़ говорит दफ़ा Хузур, я расскажу об बाज़ этом, वाक़यात और потому что नसीहत напоминание приводит к नया тому, जोश और जज्बा भी что पैदा कर देते हैं। они уделяют этому больше внимания. ये Иногда खुसूसियत भी некоторые случаи, о इस वक्त которых सिर्फ я рассказываю, и यूके के जलसे назидания, सालाना को है создают в людях энтузиазм и большое желание работать еще лучше. और इस जलसे में काम करने वाले कारकुनान के लिए ये कोई खुसूसियत हासिल है। Это является खास तौर особенностью पर джальсы इस Великобритании, मौजू पर что волонтерам джальсы मेहमानों की рассказывается खिदमत करने о важности служения гостям Хазрата Абитавану Мессии के алейхиссалам. मेहमानों की И खिदमत की это делается не потому, что अहमियत के बारे в में волонтерах этой джальсы कहा जाता है есть какие-то недостатки или у них недостаточно энтузиазма, и волонтеры других стран мира имеют больше энтузиазма. कारकुनान Нет, это не так. के जोश और जज्बे में कोई कमी है। Напротив, это делается потому, что сейчас джальса Салана Великобритании ज़्यादा जोश имеет большую और जज्बे से काम важность, करते чем джальса в любой другой стране мира. हैं, बल्कि इसलिए कि यूके के जलसे की अहमियत И она दुनिया имеет के किसी भी эту मुल्क के большую जलसा सलाना की важность по अहमियत से сравнению с ежегодными собраниями общин всех других стран последние फिलहाल 27-28 лет. गुज़श्ता 27-28 साल से ये अहमियत И ज़्यादा она стала международной джальсой. है। ये जलसा अब आलमी जलसे की सूरत अख्तियार कर गया। दुनिया के किसी भी मुल्क के जलसे सालाना में खलीफा वक्त की शमूलियत ज़रूरी नहीं होती, लेकिन यहाँ जब से Присутствие पाकिस्तान халифа времени на любой другой джальсе не обязательно. इस वजह से Но начиная с того времени, когда проведение джальсы было запрещено в Пакистане, पाकिस्तान में его присутствие и участие в этой джальсе Великобритании, стало обязательным. अहमदियों पर पाकिस्तानी अहमदियों पर По причине запрета на проведение джальсы Салана в Пакистане и притеснений и гонений на мусульман Ахмади в этой стране, а также переселения халифа времени в связи с угрозой его жизни, и тем, что в настоящее время Великобритания и Лондон стали центром общины, 28 как я уже сказал, говорит Хузур, последние 27-28 лет присутствие и участие халифа времени в этой джальсе является обязательным, и поэтому для участия в этой джальсе приезжают гости со всех уголков мира, и जमाती मेहमान आते мусульмане Ахмади и не Ахмади. हैं। दुनिया के अहमदियों के नज़दीक और हमारे गैर जमात मेहमानों के नज़दीक यूके का जलसा सालाना अब Для всех гостей джальсы и Ахмади и не Ахмади, джальса Салана Великобритании стала не только ежегодным собранием Ахмадийской мусульманской общины Великобритании, а стала международной की джальсой, वजह यही है कि центральной джальсой. रिहाइश है। И, как я уже сказал, говорит Хузур, основной причиной этого является то, что халиф времени в настоящее время находится здесь. इंतज़ामात की वसअत भी ज़्यादा हो चुकी है और यहाँ आने वाले मेहमानों की Поэтому организация этой джальсы в настоящее время приняла большие масштабы, и гости этой джальсы возлагают на нее большие надежды. और यहाँ की इंतज़ामिया को भी फिक्र ज़्यादा होती है कि Поэтому я, говорит Хузур, и все организации, отвечающие за подготовку и проведение этой джальсы, जलसे के इंतज़ाम уделяем больше внимания тому, чтобы оказать ее гостям должное гостеприимство, и к тому, чтобы мы смогли организовать и провести ее наилучшим образом. इंतज़ामात में जिस हद तक बेहतरी की जा सकती है की जाए। इसी वजह से बाज़ औक़ात
И мы прилагаем для этого максимальные усилия, и иногда на это требуются большие затраты. И бюджета общины Великобритании бывает недостаточно. И хотя большую часть расходов на эту джальсу несет община Великобритании, тем не менее центру общины приходится оплачивать 30-35% всех расходов, и иногда даже больше. Я рассказываю об этом в связи с тем, что некоторые люди иногда говорят, что центр общины возложил на общину Великобритании всю тяжесть расходов на проведение этой джальсы. Хотя большинство членов общины Великобритании совершает финансовые пожертвования по причине благословенности джальсы, они хотят взять на себя все расходы на ее проведение. Но вместе с этим находятся такие люди, которые вызывают некоторое беспокойство. И поскольку, как я уже сказал, говорит Хузур, эта джальса является главной джальсой общины, поэтому центр считает своей обязанностью нести часть расходов на организацию и проведение этой джальсы. Таким образом, говорит Хузур, я обращаю ваше внимание на то, что в глазах людей всего мира джальса Салана в Великобритании является главной джальсой ахмадийской мусульманской общины. Поэтому это возлагает на местных волонтеров и организаторов джальсы большие обязанности. Я тоже ощущаю свою ответственность за эту джальсу, поэтому перед джальсой внимание волонтеров обращается на то, чтобы они всегда помнили, что взоры мусульман Ахмади всего мира и гостей джальсы не Ахмади, среди которых бывают лидеры и очень уважаемые в своих странах люди, обращены на то, как организована джальса Салана, а также на работу волонтеров джальсы. Поэтому поведение волонтеров, методы их работы, их нравственность и уровень их гостеприимства должны быть на самом высоком и максимально возможном для человека уровне. Для этого каждый волонтер, и женщина, и мужчина, и ребенок, которым поручена какая-то работа, должны приложить максимальные усилия для ее выполнения. И гости джальсы после ее завершения всегда отмечают и благодарят за особое гостеприимство волонтеров, и мы должны всегда стараться, чтобы уровень гостеприимства оставался высоким. Более того, мы должны стараться, чтобы этот уровень повышался с каждым годом. गैर मेहमान यहाँ के कारकुनान की मेहमान नवाजी की तारीफ करते रहे हैं इस साल भी और हमेशा ही कोशिश होनी चाहिए कि ये मयार कभी गिरने ना पाए. Истинно верующий никогда не идет назад, а всегда развивается. Гостеприимство не является каким-то обычным делом. Напротив, оно является одним из тех благодеяний, которые упоминаются в Священном Коране. И верующим повелевается стремиться опережать друг друга в благодеяниях. Гостеприимство является таким качеством, которое проявляет каждый нормальный человек. И он получает награду за служению творением Всевышнего Аллаха. Но когда какое-то дело совершается не ради своих личных гостей и родственников, и не ради каких-то мирских целей, а ради обретения благоволения Всевышнего Аллаха, то за это гостеприимство он, безусловно, получает двойную награду Всевышнего Аллаха.
अल्लाह ताला के यहाँ दोहरा अजर पाने वाली होती है। जैसा कि मैंने कहा कि अल्लाह ताला ने कुरान करीम में भी मेहमान नवाजी, Как я уже сказал, говорит Хузур, Всевышний Аллах в Священном Коране, обращая наше внимание на гостеприимство, рассказывает о событии жизни Хазрата Ибрагима алейхиссалама. Всевышний Аллах рассказывает о проявленном им особом гостеприимстве. Самым первым делом, которое он совершил, когда к нему пришли гости, было то, что он проявил такое гостеприимство, которое только было в его силах в соответствии с тем, что было принято в то время. Когда святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, получил первое откровение от Всевышнего Аллаха и выразил свое беспокойство в связи с этим, Хазрат Хадиджа, радиаллаху анха, услышав об этом, сразу начала перечислять его достоинства и сказала, что Всевышний Аллах никогда не позволит пропасть четно делам человека, имеющего такие достоинства, и он никогда не будет недоволен им. Одним из его достоинств, которые назвала Хазрат Хадиджа радиаллаху анха, было гостеприимство. Поэтому гостеприимство не является каким-то обыкновенным качеством, а является одним из тех качеств и достоинств, которые присущи пророкам. Одним из самых важных дел, которые были поручены Хазрату обетованному Мессии алейхиссалам, является гостеприимство. Всевышний Аллах сказал Хазрату обетованному Мессии алейхиссалам: к тебе будет приходить много гостей, поэтому не утомляйся и не проявляй недовольства. Следовательно, община в целом и каждый член общины обязан выполнять эту обязанность. О том, какое уважение проявлял к гостям Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам и как он заботился о них, рассказывает следующее событие из его жизни. Однажды он сильно заболел, но как только он узнал о том, что к нему пришел гость, он сразу же вышел из дома, чтобы встретить его, и сказал, что сегодня был не в состоянии выйти из дома. Но поскольку у гостя есть особые права, поэтому он вышел для того, чтобы было соблюдено право гостя. Те гости, которые приходили к Хазрату обетованному Мессии алейхиссалам с той целью, чтобы получить благословение от общения с ним, приходили, выполняя его приказ, потому что он неоднократно наставлял членов своей общины приходить к нему. Гости, которые сейчас приезжают и приедут к нам, тоже приезжают, выполняя приказ Хазрата обетованного Мессии алейхиссалам. И они получат пользу от той системы воспитания членов общины, которая была установлена им. Они приезжают для участия в той джальсе, начало которой было положено самим Хазратом обетованным Мессией алейхиссалам. И он назидал тех членов общины, которые имеют возможности и средства участвовать в джальсе. Поэтому гости, которые приезжают к нам, являются гостями Хазрата обетованного Мессии алейхиссалам. И для всех нас, и для каждого волонтера является честью проявить максимально возможное служение гостям этой джальсы. Не допускайте того, чтобы они испытали какие-то неудобства, и постарайтесь удовлетворить всех их ожидания, с которыми они приезжают. Обычно гости приезжают на эту самую главную джальсу со всех уголков мира всего на несколько дней, и затем они возвращаются обратно. Святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: соблюдайте права гостей, и это право состоит в том, что они имеют право на 3 дня гостеприимства или на несколько большее количество дней.
मेहमान नवाजी के अपने Однако, मयार क्या каким был уровень гостеприимства святого चंद दिन пророка, नवाजी саллаллаху नवाजी алейहि होती तो вассалям? मुस्तकिल मेहमान नवाजी होती थी। Он проявлял гостеприимство не только несколько дней, а रवायात में आता है постоянно. कि वो लोग जो दीन सीखने की गरज से В повествованиях हजरत рассказывается о सल्लल्लाहु अलैहि том, वसल्लम के दर पर पड़े रहते какое थे гостеприимство проявлял святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, и о том, как он заботился об удовлетворении нужд людей, उनकी которые ज़रूरियात का постоянно किस तरह пребывали во дворе его हजरत дома सल्लल्लाहु с целью अलैहि वसल्लम получения религиозных знаний और उनकी मेहमान и नवाजी таким образом являлись его постоянными गостями. अभी आमिर की एक रवायत लंबी रवायत है जिसमें वो बयान करते हैं कि एक शख्स Малик бин Аби Амир बैतुल्लाह के पास गया в длинном повествовании рассказывает. कि ए अबू मोहम्मद तुम इस जमानी शख्स यानी अबू हुरैरा Один человек пришел к Талхе бин Убайдулле и сказал ему: «О, Абу Мухаммад, посмотрите на этого человека из Йемена», имея в виду Хадрат Абу Хурайру. Он знает хадисов больше, чем все вы, и он рассказывает такие хадисы, которые мы не слышим от вас. На это он ответил: нет никакого сомнения в том, что он слышал от посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, такие слова, которые мы никогда не слышали. И причина этого в том, что он был смиренным и полностью покорным святому пророку, саллаллаху алейхи вассалям. И у него не было никакого имущества, и являясь его постоянным гостем, он постоянно пребывал во дворе святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, и находился рядом с ним. А у нас было много домов, и мы были богатыми людьми и приходили к нему один раз в день, утром или вечером. Это были те люди, которые отдали религии такое предпочтение, что забыли обо всем остальном и стали постоянными гостями святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям. В повествованиях рассказывается о том, каким было гостеприимство святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, и о том, как он его проявлял. Не было такого, чтобы гости выдвигали какие-то требования. Напротив, когда они оказывались во дворе его дома, святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сам старался соблюдать их права на гостеприимство. В одном из повествований Абу Хурайре рассказывается, что когда по причине голода в течение нескольких дней он совсем обессилел, и святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, увидел его в этом состоянии, он привел Хадрата Абу Хурайру к себе домой, в котором была чаша с молоком, принесенная ему в качестве подарка, и сказал ему: «О, Абу Хурайра, иди и позови всех асхаби Суфа». Он позвал их, они сели по кругу, и святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал ему: «Передай эту чашу с молоком по кругу каждому, начиная с сидящего по правую руку от меня». Абу Хурайра рассказывает, что он подумал, что от голода он находился в таком состоянии, что имел больше всех прав на это молоко, и каждый раз, передавая чашу с молоком следующему человеку, его сердце пребывало в таком состоянии, что сейчас молоко закончится, и он останется голодным. Но поскольку святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, выпил 1-2 глотка этого молока, в него было вложено благословение, и благодаря этому благословению его хватило на всех. Вот такими были гости, и такое гостеприимство проявлял святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, который не беспокоился о себе, а прежде всего проявлял заботу об этих людях. Это были те люди, которые ради получения религиозных знаний пожертвовали всем и ради этого стали постоянными гостями святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям. Сегодня у нас нет таких гостей, но нам поручена забота о тех гостях, которые приехали для изучения религии и с целью получения религиозных знаний. Поэтому оказать им максимально возможное гостеприимство является нашей обязанностью. Как я уже сказал, говорит Хузур, Хазрат Обетованный Мессия алейхиссалам объявил о том, что участие в джальсе имеет религиозную цель.
ये हकीकी मोमिन और मुसलमान बनने वाले हैं। имеет религиозную цель ये मेहमान जो हैं получить религиозные знания и стать настоящими верующими мусульманами. हमारा फर्ज है। Поэтому служение этим гостям является нашей обязанностью. अलावा अल्लाह ताला के हुक्म के Кроме этого, это является повелением Всевышнего Аллаха и сунной святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям. И следовать этой сунне нам повелел Всевышний Аллах. В наше время, говорит Хузур, как я уже сказал, это очень важное дело. Оказание гостеприимства было поручено Хадрату Обетованному Мессии алейхиссалам. Поэтому теперь нашей обязанностью является продолжить дело Хадрата Обетованного Мессии алейхиссалам и стать его помощниками в деле оказания гостеприимства самым наилучшим образом. के ज़माने की मेहमान नवाजी के भी एक दो वाक़यात पेश करता हूँ, बेशक सुने भी हों, लेकिन कोई ना कोई खूबसूरत। Сейчас, говорит Хузур, я расскажу несколько событий, связанных с проявлением гостеприимства в годы жизни Хадрата Обетованного Мессии алейхиссалам. И хотя, возможно, вы уже слышали их, но каждый раз после прочтения о них или услышав их, мы находим их новые стороны. Иногда эти события становятся уроком для волонтеров. Иногда по причине нехватки времени или по какой-то другой причине волонтеры проявляют поспешность или делают такое дело, которое не нравится гостям, или то дело, которое не следовало бы делать. Иногда по причине начала программы джальсы волонтеры, работающие в шатрах, где обедают гости, проявляют спешку, чтобы гости быстро поели и пошли в шатер, где проходит выступление программы джальсы. Событие, о котором я сейчас расскажу, говорит Хузур, рассказывается о том уровне нравственности, гостеприимства, который должны проявлять волонтеры. जो वाक़या बयान करने लगा हूँ उसमें ये खाना खिलाने वाले कारकुनान की जो मेहमान नवाजी का जो अखलाक होना चाहिए, जो मयार होना चाहिए, उसके बारे में बयान हुआ। हज़रत मियां खैरुद्दीन साहब सेखवानी रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि एक दफ़ा का जिक्र है, Хазрат Мия Хайрдин Сиквани повествует: однажды я приехал из своей деревни Секва в Кадьян, и когда я проходил мимо круглой комнаты, я увидел, что в ней принимал пищу Хадрат Обетованный Мессия алейхиссалам вместе со своими сподвижниками. Я зашел в нее и поприветствовал всех. Хазрат Обетованный Мессия алейхиссалам с большой радостью сказал: Хайрдин, раздели с нами пищу. Я уже поел и сказал ему об этом, но он сказал: тем не менее, поешь вместе с нами. Сам Хазрат Обетованный Мессия алейхиссалам и его сподвижники уже закончили прием пищи, и она закончилась. Но Хазрат Обетованный Мессия алейхиссалам взял тарелку с подливой будущего второго халифа Обетованного Мессии алейхиссалам, который в то время был еще ребенком, и участвовал в этой трапезе, и поставил эту тарелку передо мной. Когда я съел всего несколько кусочков, Мия Гулам Мухиддин, молочный брат первого халифа, который собирал посуду, забрал и мою тарелку. Хазрат Обетованный Мессия алейхиссалам строго отчитал его со словами: «Зачем ты забрал у него тарелку? Ведь это может расстроить гостя». Рассказчик повествует, что у него не было смелости сказать, что он уже сыт и не возражает против того, что он забрал его тарелку. И Мия Гулам Мухиддин поставил перед ним его тарелку, и он снова начал есть.
Хазрат Обетованный Мессия алейхиссалам сказал: пока гость не скажет тебе забрать тарелку, ты не должен забирать ее. Повествующий говорит: я поел еще немного, и сказал ему забрать тарелку, и он забрал ее. Этот случай учит нас, что если гость принимает пищу, то надо дать ему возможность спокойно поесть, чтобы не случилось такое, чтобы приходилось торопить гостей в случае приближения времени молитвы или начала программы джальсы. Надо подавать им пищу заранее. Но если кто-то пришел поздно, то не торопите его и дайте ему возможность спокойно поесть. Но при этом сообщите ему о том, что до молитвы или начала программы джальсы осталось столько-то времени, но не следует никого торопить и говорить, что нам надо собрать посуду и убраться в шатре. Этим не выполняется обязанность соблюдения гостеприимства. Каким был уровень гостеприимства Хазрата Обетованного Мессии алейхиссалам, и какие надежды он возлагал на своих последователей, которые мы должны сегодня оправдать, видны из его назидания, с которым он обратился к своим последователям. Он сказал: «Я всегда думаю о том, чтобы ни один гость не испытывал никаких затруднений. Более того, я наставляю вас по возможности создавайте для гостей как можно больше удобств. Сердце гостя подобно тонкому стеклу. Оно может разбиться от малейшего удара. До настоящего времени я старался устроить все таким образом, чтобы разделять пищу вместе с гостями, но когда я заболел, мне пришлось принимать специальную пищу. И вместе с этим количество гостей увеличилось настолько, что нет возможности принимать пищу всем вместе. Я разрешаю каждому рассказать о своих проблемах, связанных с пищей. Люди могут быть больны, и для них можно готовить специальную пищу. В этом назидании Хазрат Обетованный Мессия алейхиссалам обратил наше внимание на две важные вещи. И каждый волонтер должен помнить о них. И не только те волонтеры, которые связаны с организацией питания гостей. Для каждого волонтера, который хоть как-то связан с организацией джальсы, в этом содержится назидание. Первая вещь, на которую он обратил наше внимание, заключается в том, чтобы предоставить гостям по возможности максимум удобств. И это связано не только с организацией приема пищи, но и с проживанием гостей и организацией трафика, контроля, транспорта и парковки. Потому что если не организовать это надлежащим образом, то это может причинить неудобства гостям. Иногда от гостей приходят жалобы о том, что им пришлось пешком пройти большое расстояние, поскольку место парковки было расположено далеко или не было организовано регулярное автобусное сообщение. Также надлежащим образом должна быть обеспечена чистота в ванных комнатах и туалетах. Вы должны учесть все недостатки прошлого года и организовать все наилучшим образом. Организуйте должным образом систему проверки карточек участников джальсы, особенно для гостей не-Ахмади и инвалидов, чтобы им не пришлось долго ждать, а также для матерей с маленькими детьми, чтобы они могли пройти эту проверку максимально быстро, особенно во время дождя. Вторая вещь, о которой рассказывал в этом назидании Хазрат Обетованный Мессия алейхиссалам, это то, что сердце гостя подобно тонкому стеклу. Поэтому необходимо проявлять большую заботу о хрупком сердце гостя. И если вы заботитесь надлежащим образом о людях с хрупкими, как тонкое стекло, сердцами, то обычно не появляются жалобы. Но если, тем не менее, какой-то гость из-за своего характера жалуется и говорит такие вещи, которые он не должен говорить, то долг волонтеров заключается в том, чтобы терпеть и не отвечать ему.
Терпение особенно необходимо волонтерам, занимающимся организацией порядка. Они должны объяснять всем гостям с любовью. Очень важно организовать соблюдение порядка в шатрах и вне шатров. Также важно обеспечить безопасность. И уделить безопасности особое внимание необходимо в связи со сложившейся в мире ситуацией. Но это следует сделать таким образом, чтобы не задеть чувства людей и никого не обидеть. Если возникнет какая-то серьезная проблема, то с этим вопросом следует обращаться к руководителю соответствующего отдела, вместо того, чтобы спорить и доходить до крайностей. Особое внимание следует уделить гостям не Ахмади. Но если вы будете проявлять хорошее отношение ко всем и всегда, тогда не будет возникать никаких проблем. На Джальсу Салана приезжает много таких людей, на которых производит большое впечатление ваша хорошая нравственность. Хорошая нравственность – это хорошее проповедование. Как я уже сказал, говорит Худур, Хазрат Обетованный Мессия алейхиссалам, как сказал Хазрат Обетованный Мессия алейхиссалам, раньше гостей было мало, и он сам оказывал им гостеприимство и разделял с ними пищу. Но затем, по причине увеличения количества гостей и из-за своей болезни, ему пришлось принимать специальную пищу. Но сейчас, по милости Всевышнего Аллаха, количество членов общины увеличилось настолько, что стало невозможным халифу времени, являющемуся преемником Хазрата Обетованного Мессии алейхиссалам, принимать пищу вместе со всеми или проявлять заботу о каждом человеке по отдельности. У халифа времени появилось много обязанностей. Встреча с гостями является одной из этих обязанностей. Поэтому была создана система проведения джальсы, и каждый отдел должен стараться создать для гостей наибольшее удобство и должен выполнять свои обязанности с особым чувством и полной самоотдачей. Халиф времени доверяет волонтерам, и каждый волонтер должен стараться оправдать это доверие. Халиф времени доверяет волонтерам соблюдение прав гостей, и каждый волонтер должен оправдать это доверие и обеспечить соблюдение прав гостей. Поэтому каждый волонтер должен стараться показать примеры высокой нравственности, и это очень важно. Приезжающие на джальсу люди ожидают, что живущие рядом с халифом времени люди обладают высоким уровнем поклонения Аллаху, добродетели и высокой нравственности. И поэтому каждый волонтер не должен считать, что его обязанностью является только выполнение порученной ему работы. Но он должен обращать в эти дни джальсы особое внимание также и на поклонение Аллаху, и на совершение молитв и других добрых дел. И это является постоянной обязанностью каждого служителя общины, но в дни джальсы соблюдением этой обязанности должно проявиться еще ярче. Когда я даю вам это назидание, говорит Хузур, передо мной проплывают образы многих ежегодных собраний общины, которые проходили в Рабве. Когда там проходили ежегодные собрания общины, и халиф времени за 1-2 недели до джальсы давал назидание, то каждый житель Рабвы, независимо от того, предложил он себя в качестве волонтера для служения на джальсе или нет, старался действовать и действовал в соответствии с этими назиданиями и участвовал в подготовке и проведении джальсы.
Но поскольку в связи со сложившимися в Пакистане положением, जैसा कि मैंने कहा джальса там не проводится, कि इंग्लिस्तान की जमात हर साल поэтому вспоминайте в своих молитвах мусульман Ахмади Рабви и всего Пакистана, чтобы Всевышний Аллах восполнил их потерю, इसका हक вернул им право на проведение джальсы салана. Как я уже сказал, говорит Хузур, и в этом нет никакого сомнения, जाता था कि यूके की община Великобритании старается выполнить обязанности гостеприимства, и это старается сделать каждый волонтер. और मरकज से Было время, когда люди говорили, что община Великобритании не имеет ни сил, ни возможностей для проведения ежегодных собраний общины. चलाने के लिए И первые несколько лет после переселения четвертого халифа, обетованного Мессии, из Пакистана в Великобританию, община Великобритании просила помощи у центра общины для организации джальсы саляна в Великобритании, и из Пакистана приезжали несколько руководителей, имеющих большой опыт в организации джальсы саляна. और आसम रंग में Но сейчас, по милости Всевышнего Аллаха, руководители и волонтеры различных организаций, занимающихся организацией и проведением джальсы саляна в Великобритании, накопили уже большой опыт कमी की वजह से मजीद и делают свое дело наилучшим образом. और बेहतरी की वजह से Но по причине того, что они сумели достигнуть этого, в каждом руководителе и волонтере должна появиться смиренность. इसकी तरफ हमेशा तवज्जो रखें। Всегда обращайте на это внимание. जलसा सालाना की तरफ से जो इंसामात की रिपोर्ट आती है रोजाना По милости Всевышнего Аллаха, из ежедневного отчета организатора джальсы саляна Великобритании я вижу, что они стараются глубоко вникнуть в каждый вопрос. Машаллах. अल्लाह ताला सब कारकुनों की तौफीक अता फरमाए कि वो आसम रंग में अपनी ड्यूटियां अदा करने वाले हों। Пусть Всевышний Аллах дарует возможность всем волонтерам, и мужчинам, и женщинам, и детям стать выполняющими свои обязанности самым наилучшим образом. सिक्योरिटी की तरफ आजकल हालात की वजह से Сегодня, говорит Хузур, я хочу сказать еще одну вещь. इंतहाई अहम चीज़ है। Как я уже сказал, в настоящее время обращается большое внимание к безопасности, и это является очень важным делом. И оно не допускает никакого послабления, никаких компромиссов. दूसरे के जज्बात का ख्याल भी रखना जरूरी Но है जलसे में शामिल होने вместе с этим крайне важно беречь чувства людей, जो सिक्योरिटी которые приезжают на джальсу саляна. हिकमत Волонтеры, занимающиеся обеспечением безопасности, не имеют права самочинствовать. Они должны решать возникающие вопросы с большой мудростью. या В связи с этим, говорит Хузур, я хочу сказать тем мусульманам Ахмади, चाहता हूँ कि जिन मेहमानों को लाना है उनके которые хотят привести с собой гостей, देना चाहिए что они должны как можно раньше рассказать о них организаторам джальсы, чтобы им не пришлось жаловаться на то, что их долго проверяли или задерживали, सिक्योरिटी चेक или по каким-то причинам вообще запретили присутствовать на джальсе. या बिला वजह देर लगाई गई या Это нужно делать для того, чтобы гость не испытал чувство стыда. और ना ही अब ऐसी सूरत हो तो आने वाला जो मेहमान है उसके लिए भी Поэтому соблюдайте это правило, बायस बन जाती है चीज потому что того, кого не знают, तो बस приходится проверять особенно тщательно. क्योंकि जिसको नहीं जानते Следовательно, если вы хотите जरूर से ज्यादा तफ्तीश пригласить какого-то гостя, पहले ही से इंसान то делайте все заблаговременно. और वो भी उस सूरत में И хотя это назидание не касается волонтеров, और оно относится к тем назиданиям, сделать которые चाहिए हर अहमदी को было необходимо. ये हिदायत गो के कारकुनान के लिए नहीं है लेकिन ये ऐसी थी कि इन हिदायत के साथ देना ज़रूरी थी इसलिए До начала джальсы саляна осталась 1 неделя, и поэтому, если кто-то хочет пригласить гостя, किसी ने किसी он должен сделать это заблаговременно, потому что если это не бывает сделано, я получаю письма с жалобами, говорит इंतजामिया Хузур. किसी वजह से इनकार करती है तो फिर इंतजामिया की मजबूरी को भी समझना चाहिए लोगों को और शिकवा नहीं करना चाहिए Вы должны понимать, по какой причине организаторы джальсы отказывают некоторым людям участвовать в джальсе, а не жаловаться на них. शिकवा पैदा ना हो А организаторы должны решать такого рода вопросы с большой мудростью, чтобы не появлялось никаких жалоб, ये भी не возникало никаких жалоб. बताना चाहता हूँ कि गैर मेहमानों को लाने वाले Все это является той высокой нравственностью, को которую все мы должны проявлять. कि दुनिया के अमूमी हालात भी
Я также, говорит Хузур, открыто хочу сказать тем мусульманам Ахмади, которые хотят пригласить на джальсу гостей не Ахмади, что из-за сложившегося в мире положения, из-за того, что есть люди, которые хотят создать смуту и навредить общине, не приглашайте на джальсу тех людей, с которыми вы едва знакомы, и не проявляйте в этом непозволительного легкомыслия. Напротив, приглашайте на джальсу в качестве гостей только тех людей, с которыми вы давно знакомы и полностью удовлетворены ими. Но обязательно согласуйте это с организаторами джальсы и заранее решите с ними все вопросы. В заключение я хочу сказать, что оказание гостеприимства, и особенно в отношении гостей Хадрата Обетованного Мессии Аль-Ислам, является для вас милостью Всевышнего Аллаха. Проявите в этом служении гостям еще большую жертвенность. Пусть Всевышний Аллах дарует всем возможность осуществить это служение. И больше всего уделяйте внимание совершению молитв. Да окажет Всевышний Аллах всяческое благословение этой джальсе и сделает так, чтобы все запланированные дела были завершены вовремя, и волонтеры сделали их наилучшим образом. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر